Как же мне надоели эти постоянные переезды. Тише, тише, не бойся. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Как громко. Что там случилось? Забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Думала, я не замечу осколки вазы? Ах ты прохвостка! Откуда этот шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто выключил обогреватель? Ах ты прохвостка! Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Что там случилось? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. А? Ах ты подлец! Бежим!